Что? Она у меня внутри, прямо в животе. пустил ее туда, да. мама. Что? Но ну, голод был таким нестерпимым. А тефтели в, в буфете такими недорогими. Семьон! Семьон, я же говорила тебе! Нельзя делать три вещи: три! Пускать в две незнакомцев. Нельзя брать деньги под проценты, главное нельзя есть в буфете вашей филармонии. Мама, ну не надо меня наказывать. Несварение уже сделала это за вас. Ой. Семочка, я всегда говорила, мужчины думают не головой, а другим местом. В твоем случае это таки желудок рассосать. Мама. Что? Ну, это единственная точка общепита на весь квартал. И мы таки просто вынуждены травиться их ассортиментом. Причем на добровольных основах. Ой, это же очень хорошо. Что? Семочка, я не за твои колики, а я такие за мамины светлые мысли. Мы таки дадим людям альтернативы, а они таки дадут нам деньги. Маман, я таки не понял за суть. Но звучит подозрительно оптимистично. Семочка, тебе таки стало лучше. Немножко. Тогда таки посади свой больной организм сюда и послушай за мамин бизнес-план на завтра. Маман, а можно я таки полежу? Ну таки можно, только очень внимательно. И шарби. Итак, первое. Семьон, счастье мое! Семьон, а, вот это борщ! 50 рублей порция. Это котлеты 50 рублей, штука не перепутай. Маман, но у нас же нет лицензии на торговлю. Зато у нас есть желание на заработать. А потом? Семьон, почему ты еще не одет? Ты так опоздаешь на работу. Маман, вы хотели сказать на конце. И туда тоже. К Маше деваться. Uh. Маше деваться я сказала.